Спасибо большое, уважаемый Петр Олегович, уважаемая Зита Григорьевна, уважаемые депутаты парламента Южная Осетия. На протяжении 17 лет мы являемся свидетелями такой последовательной гармонизации отношений между Российской Федерацией и Республикой Южная Осетия. Как справедливо заявил наш президент Владимир Владимирович Путин во время встречи с президентом Республики Южная Осетия Аланом Эдуардовичем Гаглоевым, я процитирую: «Я не буду характеризовать отношения Южной Осетии и России. Здесь, мне кажется, комментарии излишни. Они носят особый характер. Но хотел бы отметить, что у нас развиваются отношения по всем направлениям». Это действительно очень важно. Много уже сделано, и мы готовы помогать развитию новых связей. Нам необходимо активизировать совместные проекты в сфере культуры, образования, патриотического воспитания, благотворительности, волонтерства. Вчера на нашей встрече мы уже обсуждали многие вопросы. Например, мой коллега Дмитрий Владимирович Кузнецов предложил рассмотреть возможность включить Республику Южная Осетия в гуманитарные проекты, которые ведутся в рамках БРИКС и на других площадках. Сегодня утром мы с ним еще раз эти вопросы обсуждали. Это будет действительно подспорьем для всех нас. Отказать в участии в гуманитарной миссии не сможет никто. Мы это прекрасно понимаем. Важное значение в этом процессе, конечно, играет и гармонизация законодательства, в том числе урегулирование нескольких вопросов в соответствии с соглашениями, которые подписаны между нашими странами. Об этом говорил Петр Олегович и Казбек Куцукович. Безусловно, это не гармонизация ради гармонизации. Мы хотим достигнуть конкретно стратегических целей, единое экономическое пространство, социальная интеграция и, конечно, укрепление безопасности. И особое значение в этом контексте приобретает регулирование вопросов, связанных с двойным гражданством, о чем мы говорили, что является прямым следствием волеизъявления народа. И, конечно, требует тонкой, такой согласованной двойной правовой настройки. В частности, ликвидация двойного налогообложения граждан Южной Осетии и Российской Федерации. Или, например, рассмотреть возможность исключения ограничений для граждан Южной Осетии при трудоустройстве на государственную службу в Российской Федерации, и то же самое касается государственной службы в Республике Южная Осетия. Мы серьезно продвинулись в вопросах реформирования налогового администрирования. Я говорю сейчас на основании того, что до нашей встречи проработала ряд вопросов с Министерством экономического развития в рамках межправ комиссии. Поэтому, говоря о этой системе, включая доработку комплексного плана гармонизации, определение объемов и источников финансирования, установление уровня налоговых ставок и сроков их введения. Безусловно, необходимо ускорить его принятие для последующей реализации. Мы работаем над этим вопросом с Минэкономразвития. И здесь, как руководитель парламентской группы дружбы между нашими парламентами, я считаю, что следующее заседание нам обязательно нужно сделать, неважно, в виде ВКС-связи или лично, но уже с участием тех профильных министерств и ведомств, которые отвечают за тот или иной вопрос. И нам для этого, и, уважаемый Зита Григорьевна, вы знаете, мы составили, Петр Олегович, целую дорожную карту по тем проблемам, которые есть, и прям по каждому пункту нам надо подготовиться с двух сторон, пригласить профильное министерство и ведомство и уже понять, на каком мы этапе предварительное согласование я с ними провела. Параллельно у нас решаются важнейшие вопросы гармонизации таможенного законодательства и практической интеграции таможенных органов, что создаст прозрачное комфортное пространство для экономической деятельности. Важный вопрос, который поднимается действительно на всех встречах. Это позволит убрать некоторое дублирование функций, минимизировать время от имени Гаглоева Алана Эдуардовича, спикера парламента Республики Южная Осетия Маргиева Алана. Именно вам, уважаемый Петр Олегович, передать слова признательности руководству Государственной Думы, членам комиссии по сотрудничеству Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации и парламента Республики Южная Осетия за то постоянное внимание, содействие и решение актуальных вопросов, которые стоят перед нами юго-осетинской российской стороны двусторонней повестки. Это очень значимо для нас сегодня. Давайте мы начнем нашу работу, если вы позволите.
Я буквально пару слов вначале скажу. Во-первых, я очень рад вас приветствовать в стенах Государственной Думы. Позвольте передать от нас, от двух заместителей председателя Государственной Думы, Владислава Андреевича Дованкова и меня, огромный привет Вячеславу Викторовичу Володина, председателя Государственной Думы, и пожелания продуктивной совместной работы. Мне очень приятно вашу делегацию видеть в Москве, тем более, что ее возглавляет председатель комиссии, уважаемая Зита Григорьевна. И вы знаете, что мы в России, добрый день, что мы в России высоко ценим наши отношения добрососедства, дружбы с Южной Осетией. И наше сотрудничество развивается по всем направлениям. Регулярно общаются и президенты Владимир Владимирович Путин и господин Гаглоев, включая их встречу в Москве очную, которая была 10 мая. По итогам всех контактов все федеральные органы нашей страны, исполнительные власти получили поручения конкретные, которые реализуются по дальнейшему расширению двустороннего сотрудничества.